Мы, участники команды «Равные равному», провели опрос среди учащихся и преподавателей в школе-гимназии номер 31. Вот как некоторые участники опроса ответили на волнующие вопросы. За планирование семьи ответственность несет женщина? Нет, я считаю, что запланированность семьи несут поровну и муж, и жена одинаковую ответственность, потому что они же приняли решение вместе создать этот союз, поэтому должны нести равные права и ответственность. Женщина обязательно должна получить высшее образование, а мужчина не обязательно. Нет, ошибаетесь. Мужчина должен быть образованный, женщина тем более образованная. Понятно? Без образования ты никто, как говорил Тыкабаев. Как вы думаете, наука не для женщин и их роль в сохранении домашнего уюта? Думаю, что в настоящее время нет, потому что домашний уют сейчас создается, конечно, людьми, но есть очень много приспособлений, те, которые освободили руки женщины и ее время, и у нее больше остается времени, в то же время на детей, на мужа. Не должен проявлять свои эмоции, чувства и слабину, ведь ты же мужчина, а мужчины не плачут. Бывает иногда я дома запираюсь, пускаю скупую слезу. Мужчина тоже плачет. В этом нет ничего такого. Мужчина всегда должен платить на первом свидании? Нет. Я считаю, что платить может человек за себя. Нет какой-то такой обязанности, что ты пришел с человеком навстречу, он обязан за тебя заплатить, даже если он тебя позвал. Это, по-моему, совершенно глупо, потому что... В электронном варианте опроса участвовало более 100 человек. Таковы результаты опроса. Как вывод, мы хотим указать на важность распространения гендерного равенства во всех сферах.